А так мы нормально грузинам жили, слушай, никто не говорит, что ты грузин, ты абхаз, понимаешь? Мы жили нормально, слушай. Даже ты, если не пойми, как ты хочешь, и правильно пойми, брат. Если не было бы войны, и жили мы вместе, как мы жили, вот Абхазия была бы как Дубай, я его маму ебал, брат. Это разве не так? Ну, блядь, было бы, но видишь, кому-то это не устроило. Кому, брат, кому? Россия. Ну да давай мы будем обсуждать, вот мы один-один здесь сидим, здесь никто не слушает. Это выгодно было для России, брат, понимаешь ты? Чтобы мы ссорились, убивали друг друга и все. Ну, блядь, выгодно было России, но они решили, это ЕГЭ, блядь, они подкинулись и пошло это все. Братан, мы оба подкинулись, понимаешь, мы-то хавали. А мы думали, что мы будем процветать, а они думали, что вообще, короче, понимаешь ты? Это было для России выгодно. Они достигли свой цель, брат. Свое оружие продал, похуй ему было. Вот видишь, свое оружие продал, мы поком веком жили бок о боком, и потом Россия провоцировала нас, мы это хавали, оба, брат, и убивали друг друга. Это разве не так, Дима? Вот так, но. Видишь? Ну, давай, ну, реально обсуждаем, сколько у нас вот родственных связей. Мы по какому веком месте жили, брат, ну хотя я тоже абхаз, ты тоже абхаз. Надо правду объективно обсуждать, слушай. Если мы жили бы вот сейчас на одном государстве, да я его маму ебал, вот Батуми же вот как Дубай выглядит, мы еще лучше 10 раз, 100 раз выглядели бы, понимаешь, и жили бы. Жили бы, да, но видишь, значит, не суждено было, блядь. Кое-кто этим, как его, сделал так, чтобы не было такого, и все. Россия сделала Ельцин, брат, и продолжает Путин. Вот и все. Ну, блядь, а что делать? Уже ничего не сможем, уже будем там на Луне надеяться, может, что-то лучше, что-то будет когда-нибудь. Брат, ты скажи мне, вот это мы обсуждаем, вот как мы думаем, вот я думаю, и я и верю, что внутри души оба стороны, но на самом деле население в Абхазии большинство думает так, мы думаем. Может быть, я ошибаюсь. Ну, блядь, видишь как. Вот, допустим, какое вот мнение насчет этого, то, что мы обсуждаем, вот абхазцам, нашим братьям там, в Абхазии? Ну, блядь, видишь, у всех разные мнения, хрен пойми. Это понятно, брат, ну, у большинства, брат, у большинства. В данный момент до хрена знаешь кто за Россию, кто не против, да, знаешь, их не поймешь, блядь. Понятно, брат, понятно, Дима. Дай Бог, Дима, брат. Соединение с Россией, там бывшего с Россией соединение, кто хочет, но есть то. Дима, вот, брат, послушай, Дима. Разное. Да, ну я с тобой согласен, братик. Вот смотри, давай мы вот здесь два человека сидим, вот взрослые люди, давай мы обсуждаем объективно и реально. Если у нас было бы вот абхазцам выбор присоединиться, допустим, в России или в Грузии, вот я лично, пойми, как ты хочешь, брат, чтобы мой обсны процветало, я вот присоединилась бы, как вот мы раньше, как автономия жили, вот присоединиться бы в Грузии, потому что они вот родственники у меня по каком месте жили и так далее, чем Россия. Ну, я так думаю, ну, как тебе угодно там и как ты думаешь, я не знаю. Ну, это понятно, что ты говоришь, но видишь, сейчас здесь ставишь, блядь, присоединиться с Грузией, блядь, это нереально. Нет, я не говорю, что вот присоединиться, как вот раньше жили, брат. Это да, это понятно. Да, вот, я за. Я не знаю, ты как думаешь, но я за. Ну да, но и было все нормально, то тоже видишь, блядь, поверили Ельцину, блядь, и пошло, блядь. И ты знаешь, брат, вот еще больше скажу, вот честно говоря, вот Арзин Владислав, царство ему небесное, вот он нас погубил, брат. Он поверил русским, он нас погубил. Ну, блядь. А что, разве не так, Дима? Ну, видишь, кто как, что, блядь. Да? И, блядь, это да, война не замутили, блядь, война не замутила простой народ, война замутила правительство и с той и с этой стороны, блядь. Ну вот об этом я говорю, слушай.
Вот наши Арзимба поверил, ну, Елцину, и он нас погубил. Думал вообще по-другому, а получилось вообще по-другому. Верить русским, это себе не уважать, брат. Ну, это понятно. Русские, блядь, думаешь, если мы сами, блядь, для себя не хотим хорошего, не делаем, да русские будут за нас делать. Ну да, слушай, вот видишь, вот русские что делают украинцам, слушай, они родственный народ, а ты думаешь, что они нас уважают, кавказцам, что ли? Украинцы эти бандеры, блядь, этих хуй их поймешь, блядь. М. Не сидится, твой народ маму выебал, не сидится в одном союзе. Бандеровцы, да, они фашисты, бандеровцы, да. Ну, все равно, они родственный народ, брат, ну. Да, видишь, но просто мы свой народ погубили, блядь. Слушай, братан, мне все равно бандеровцы, вот это хохоль. Я переживаю про нашу обсны, чтобы мы процветали как автономная республика, чтобы наши права защищали грузины. И только не процветали, останется мне все равно. Я не вижу никаких процветания вот вместо русским. Ну пойми, как ты хочешь. Ну, блядь, да, но это понятно, но хуй, там и уже и туда не получится никак. Москвы, блядь. Отношения, как раньше было, с отношением, блядь, наводить уже не вариант. Поверь мне, Дима. Может, другое поколение, может быть. Не, Дима, поверь мне, Дима, извини. Вот геополитика, Дима, так меняется так быстро, посмотри. Я думаю, что мы сможем это делать по-хорошему, понимаешь, по такое время, сейчас такое геополитика так меняется, что ли? Возможно, что можно, понимаешь ты? Надо как-то наладиться наши отношения, да. Дима, вот извини, сколько тебе лет, брат? Мне 43. Тогда ты ребенок был во время войны. Да, понятно. Дима, уже поздно, брат. Приятно было с тобой познакомиться. Я завтра, если будет у тебя время, я тебе позвоню, пообщаемся, вот удобно будет. Сейчас поздно и честно с тобой приятно общаться, братан. Береги себя, мой хороший, береги.